просто отпустите. Да отпустил бы. Была бы моя воля, конечно, отпустил бы. Ведь не место соловью в клетке. Соловью нужно петь. Я не соловей. Я артист. Голос не важен. Важна душа. Да? Покажи. Бой! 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 Кто для тебя? Беднота городская. Вот и вон. Кто? Буржуазия. Ты возьмешь ее в жены? Нет. Война, черти! Я щепку. Так точно, господин полковник. Чудесные вы романсы исполняли, голубчик. В самом центре. Пошумим. Человек 50 под музыку. При полном параде, с ружьями наперевес, вроде как психологическая атака. Ну, для красных это вроде как для быка тряпка. Да надоел. Здравствуйте, герои. Я не буду вам петь про войну. Я спою вам о любви. Куда они уехали? Да куда все уезжают? Мы русские. Русский офицер. Королевский подданный. Петр... Лещенко. Лещенко. Прошу любить и жаловать. И все твои юношеские влюбленности в лучшем случае вызовут грустную улыбку. Мне нужен большой ансамбль и солистка. Прежним звоном хороша. Господин Шаляпин. Тосковать о родине лучше вдали от родины. Ты что? Нацист. Ты кто такой? Я тот самый русский, землю которого вы хотите забрать себе. На оккупированной территории ведется активное сопротивление партизан. Население недовольно, а тут гастроли. Лещенко и оркестр. Мы заинтересованы в вашем успехе. Если ты решишь ехать, я начну бракоразводный процесс. А ты не боишься? Я боюсь. Раз, два, три, четыре. Я пристрелю его! Не надо так наглядь. Гестапо таких не любит. Их казнили на рассвете, я никогда себе этого не пройду. И на войне, и в оккупации людям тоже хочется слушать песни. Кто это мог влюбиться в такого психопата? Петр Константинович не психопат. Тонкая творческая натура. Вот значит ты какой, Лещенко. Я без жены на родину не вернусь. Еще надо разобраться, где ваша родина, гражданин Лещенко. Я тоскую по родине, по родной стороне моей.